служит своими дарами и талантами. У вас есть, допустим, дары, таланты, которые сейчас... Что для вас счастье? Для меня счастье, то есть предыстория, я занимался, я руководил 2 центрами реабилитации, наркоманов, мужской и женский. А какие Но я людей понял, эти центры? но это я передал, отдал, то есть я понял, Продали или отдали? нет, отдал. То есть я понял то, что это следствие. Нужно раньше. То есть Гитлер говорил, если мы не завоюем детей, то есть нужно завоевать детей. То есть я понял, что нужно детям моральные ценности прививать, а не уже следствие, как тунеядцы. Мне по той же причине я работаю с женщинами, потому что они источник детей. Меняем мышление женщин, меняем мышление сразу несколько. Вам вот проще, а мне, я такой подход. Да, каждого свой подход. Вопрос в том, что зачем деньги? Зачем деньги? А когда у меня их нет, я голодный. То есть я хочу красиво кушать, красиво одеваться. А зачем? Потому что я так хочу. Я потому что жил, как в подвале. Я знаю, что это такое. Так. А зачем деньги? Зачем мне деньги? Я же говорю, чтобы восполнить мои нужды. А как вы думаете, почему сейчас их нет? Столько, сколько хочется. Потому что я для этого пол своей жизни прожигал просто так. Вот поэтому и нету. Я полгода То есть назад вы сейчас занялся. платите цену за то, что вы по жизни прожигали? Я ее заплатил. Потом я принял решение изменить свою жизнь, я ее изменил. Я просто шел к этому определенное количество времени и дошел. То есть мне никто не говорил ничего. Я сам читал книги, что-то смотрел. Хорошо. И дошел до этого. Правильно ли я слышу, что в вашей жизни все, что есть в вашей жизни, это то, что вы заслужили? Как понять? Создали сами. Отчасти. Там как это судьба, накоп карма, как это называется? Не, мы сами выбираем свой Сами путь. выбираем. Конечно, от моего решения зависит, здесь я сегодня или нет. Здесь вы сегодня или нет? Почему сложно брать деньги от клиентов? Почему сложно им называть Вот цену? я и не знаю почему, потому что, мне кажется, я потеряю их, то есть не будет еще. Или как сказать, или мне... Там братья, родственники не брали рано? Потеряли Ну, днем. в принципе, нормально. Спросите у мамы, мама жива сейчас? Спросите у мамы, когда вы были маленькие, мама не попадала в больницу, прям совсем маленькая, до года, скорее всего. Да попадала, почему? Я не знаю, как я помню, бывала она в больнице. Часто бывало, да? Не часто, но бывало. Смотрите, когда мы не можем попросить денег у клиентов, мы стараемся быть добренькими, хорошенькими. Очень клевая книжка на эту тему «Хватит быть славным парнем». Как? Я прям вам отдам. Хватит быть славным парнем. Читать можно и женщинам, и мужчинам. Отличная терапия. Славным парнем. Что это такое? Славным парнем – это за счет чего-то, например, за счет хорошего отношения, за счет поведения, за счет низкой цены заслужить любовь. Это про любовь история, про деньги. Что не хватает в жизни любви у людей. Я не спорю, потому что всю жизнь ты был в обществе. Ничего, я тебя прощаю, давай дальше работать. Есть такая история? Но она ведет Давай. к тому же. То есть ты... Она HR просто. Да, ты там не можешь взять денег, чтобы быть хорошим. Чтобы... вот я вам супер дешево сделала, чтобы вы меня как-то оценили, полюбили, уже грубо говоря, в кавычках, да? И тут сотрудники, которые должны удовлетворять одному критерию, единственному. Сотрудники не должны нас любить, они не должны быть определенного возраста, хвалить, они не должны никаким параметрам соответствовать, кроме одного, они нам должны деньги приносить. Но это как бы с холодным расходом. Кто с этим согласен? Что хочет А что сотрудников, остальные? да, которые просто деньги приносят.
Да, ну как бы все, больше ничего не надо. Ну, комфорт. Я говорю, у меня там девочка одна, она говорит, у меня 38 параметров по подбору персонала. Я говорю, извините, какие? И она говорит, ну надо возраст, там, чтобы такой темненький, там. Я говорю, стоять, подожди, тебе менеджер по продажам нужен? Или Да. муж. Да, ну как бы, ну и мне же на него смотреть, я говорю, может лучше деньги? И сотрудники также, и клиенты также. И те клиенты, которые не готовы платить, а ты перед ними вот так и вот на такой марже, то просто есть другие клиенты. Да, Ну, с то есть другими ты чеками. прям хватаешься, получается, за каждого и хочешь, ну, влюбить их в себя, как Ты сотрудников, так и вот этих. И ты реально готов вот для них все делать, так? Ну, так или нет? Ну, скажем, да, да. Но только есть другие, которые, ну, которым вот это не требуется, им просто надо, чтобы им хорошо делали за нормальные деньги. И там больше маржа, там дороже материалы. Ну, то есть, если ты продаешь кафель по 300 рублей квадратный метр, то есть кафель по 3000 квадратный метр, да, и там можно на кафеле откат получить хороший, да, и работу там уже можно другого мастера нанять. И, собственно, а тем людям они проще. Вот я в стройке работала, приходит там женщина, которая вот так, или мужчина, 3000 рублей вот так дрожащими руками тебе вот так ну прям, и говорит, а вы точно привезете? И есть другие люди, которые говорят, нам мне срочно надо, сколько стоит? 100 тысяч рублей. Я не могу подъехать, мне надо, чтобы вы мне привезли. Я не могу вам привезти без денег. Давайте на карту Сбербанка. И он присылает мне 100%, я вообще знать не знаю, 100 тысяч рублей на карту Сбербанка, и я ему сразу везу. И это вопрос как бы людей. И пока ты из такой маленькой позиции смотришь, ну вот прям очень маленькой позиции, Родители и просят. клиенты такие тянут. Вот которым надо отжать, ну как бы по максимуму. Ну, много у тебя клиентов, которые готовы прям платить. Или у тебя скупердяи в основном. Ну, 50 на 50. Ну, есть как бы такие, Да, да? всякие разные То есть попадались. проскакивают. Скупердяи. У меня чеки высокие даже для Москвы. И они вообще не задают вопросов. Мы поговорим об этом. Да. И, собственно, ну, ты можешь выбрать на каком уровне, да, у меня муж, да, например, вот мебель, да, он мебель делает. И вот он, например, зашел в одну нишу, где дешево, и вот он делает по кругу, и его передают вроде там из рук в руки. Я говорю, а тебе зачем это надо? Ты сделай одному кому-нибудь дороже, ну, как бы, потому что качество у тебя обалденное, и тебя по тому кругу понесут, это как крысиные бега, ну, это как, там, не знаю, любая игра, там, денежный поток, что-то, ну, выйти на следующий уровень. И это не держаться за старое. То есть ты пока всеми силами хочешь их удержать, как вот этих сотрудников, которые ни хрена не работают. У меня одна сейчас вообще волшебная вот так вот фраза на лбу, я не знаю, я, наверное, ее везде дома наклею на работе. Да, нет, идешь нахер. И это и с клиентами, и с сотрудниками. Сколько стоит ваша консультация? 5000 рублей. У меня столько нет. Можно как-то подешевле? Нет, идешь нахер. Когда будет, приходи. Я же попросил холодный кофе. Я страдаю от этого? Нет. Они страдают от этого? Да, потому что они Нет, ищут 5000 рублей. Нет. Ну как бы, Им нормально. если они этого действительно Можно хотят, в они разных найдут эти вариантах. деньги. Если им действительно надо к тебе попасть, если ты действительно, ну, профессионал, у тебя хороший, если им 5 человек тебя порекомендовали, сказали, что ты круто сделаешь, ты говоришь ценник, они говорят дорого, ты говоришь, окей, дорого, идите к другим. Они сядут, обдумают и скажут, вот там, где другим, непонятно, а здесь рабочая модель, и они найдут эти деньги. И вот эта разница того уровня, типа, ну, знаешь, подайте ради Христа рублей полста, ну, я так это называю. Пожалуйста, только возьмите меня на работу. Не надо, ну, как бы можно проще. И чем увереннее твой голос, вот чем, ну, увереннее твой взгляд, тем другие люди к тебе тянут. Ты спортом занимаешься? Каким? Ну, я сейчас так, чуть-чуть тяжело. Я так все время боксом занимался. А вот последние полгода ничем. Так хожу. в зал. Ну, у тебя в глазах вот прям написано, что ничем. Так, а когда- хожу, но мне не нравится это. Ну, а ты занимайся То есть я тем, что хочу в нравится. спортзал такой ходить. В салон. Ну так надо ходить. Но в Денег последнее время ни времени не было.
Да вот, ладно. вот эта вот история, нет времени на себя, нет времени на сотрудников, нет времени на клиентов. Это вот, извините меня, я матерюсь, простите, пожалуйста, это про наебывать себя. Если вы себя наебали, то, о чем я первое спросила, где вы предаете себя, где вы себя не слышите. Я хочу ходить в спортзал, давайте все расставим столы, потратим время Максима. Это вот называется классический самообман. Я хочу ходить в спортзал, я не хожу, потому что я говорю себе, что на меня нет времени. Нет на тебя времени, у пространства нет времени, у клиентов нет времени, у сотрудников нет, ни у кого нет времени. Хотите изменить в жизни, работайте над собой. Это из разряда. Не думай о красной ручке сейчас. Ну как? Не Красная думаешь? помада. Красная Уже не помада. думаю. Ну как бы все. И когда нет времени, или не могу, или не получается, ну как бы все. У меня нет сотрудников. Есть всё. Ну я вот. У меня все есть. Понятно, У что меня все есть делать? для Понятно, этого. что делать? Или непонятно? Понятно. Что Мне делать? непонятно. Что делать? Давай. Я всегда что делать? Да. Что делать? То есть, Можно шкаф не сомневаться, отсеять все. То есть, вот эти... Что делать? Конкретика. Вода пока. Так, открыть Шелуха. стакан, налить девушке воды. Пример. Придумайте пока, да. Какой ряд действий, да, нужно совершить? Какой ряд действий совершить? Быть, делать, иметь. Кто тему это знает? Быть, делать, иметь. Да, я рассказывала на вебинарах. Но не Сейчас всегда буду. применяю. Да все Короче, знают. давайте, если вы- Подожди, Ничего не ему работает. надо закончить, да? Мы на нем закончим и пойдем к следующему. Делать что будет? Ну, во-первых, пойду в спортзал. Это первое. Какой? Именно Какой? там, где есть боксерская Какой? груша. Потому Груша. что здесь мне не нравится, нельзя боксоваться. Груша. Ну, Так. вот. Так, это первое. Второе. Второе, то есть, быть жестче именно, не быть вот этим... Вот что делать будете? Жестче, да, нет. Это что конкретика? То есть, да, нет, потому что, как, боишься потерять человека, руки-то золотые, а сам, если денег дал, то завтра, да, там, то есть, и ты вроде как, что ты его наставил, Вы даже туда-сюда, и посмотрите на всё. свое тело. И что-то там. Ну, Здоровый мужик, шкаф такой. И что-то там. Вы даже пригибаетесь перед ними. ну, мы же все любить надо. Кого? Ну, Любить? ближнего. Мне очень понравилось. Я не сильно люблю Лобковского и не рекомендую его в плане читать. Нужно его определенным образом читать. Но у него есть такая история, что Лобковский всегда говорит: делайте то, что вы хотите. Все слышали эту фразу? Хочу и буду, там, на-на-на. И я услышала вторую часть этой фразы. Если ты здоровый человек, делай то, что ты хочешь. А? И делай то, что не хочешь. И не делай то, что не хочешь. Не надо, это конец фразы. Делай то, что ты хочешь. Если ты здоровый человек, ты не побежишь с автоматом, ты не будешь обманывать, ты не будешь лгать, ты не будешь... Кстати, здесь сюда можно пересесть, если что. Тут можно их подвинуть и сюда сесть. Если ты здоровый человек, любить надо здоровых больных, надо палкой и в спорт, и гнать, и поймите, ищущий да обрящет. Если мы возвращаемся к каким-то религиозным аспектам, если мы возвращаемся к каким-то моральным аспектам, если мы возвращаемся к каким-то значимым аспектам, все религии мира построены на уважении. Если человек не уважает сам себя и идет бухать или что-то еще, значит, мы говорим: спасибо тебе за тот опыт, который ты был в нашей жизни, до свидания. Все. Нам не по пути. Благотворительность должна быть отдельно от бизнеса. Если вы хотите благотворительностью заниматься, она у вас отдельно, бизнес отдельно. Я всем пишу домашки. Если вы ко мне придете без сделанной домашки, нахер пошлю. Почему? Потому что если я что-то сделала, вас вложила, вы не сделали усилия со своей стороны, я потратила время своей жизни, оно невосполнимо никакими деньгами. Либо вы делаете, у меня весь коучинг, они все пашут и делают домашки. Что делать? Он с золотыми лугами. Ему денег дал, я так поняла, что он ушел в запой, правильно я поняла? То есть не то, что Меняем запой. сотрудника, либо... Вот, у Лобковского тоже есть такая фраза: один раз вы предупреждаете, второй раз вы либо уходите, либо принимаете человека. Это Последнее не... китайское предупреждение.
единое китайское предупреждение. Да, и вы просто объясняете, это говорите. Все. Один раз вы сказали, если ты так еще раз делаешь, это уважение к себе, это уважение к другому человеку, это уважение к клиентам, да, это сдерживание обязательств перед клиентом, ну и так далее и тому подобное. Понятно? Вопросы? Вопросы к нему. Проблема-то у тебя, Максим, какая вообще? С клиентами или с тобой? Нет, у меня просто в себе, в принципе-то я, ну как сказать, все это и делаю, но я себя чувствую, ну как, что вот как будто опять. С клиентом ты так себя чувствуешь? Нет, ну я вот написал смету, да, стоимость. И то есть я всегда вот, а вдруг кажется, много, что она да, большая. да, а вдруг, а вроде бы, а я знаю, вдруг что я она потеряю? нормальная. А? Ну, а вдруг я Да, потеряю а бюджет? вдруг вот, ну, потеряю там еще что-то. Я когда профлист продавала дороже, чем в рынке, знаешь, что я говорила? Вот у меня, ну, профлист. Ну, просто профлист, просто крыша. Ну, как бы, там перламутровых пуговиц особых нет. И я говорила, они, здравствуйте, сколько стоит у вас квадратный метр профлистила? И тут, ну, как бы, какой резон мне не зарабатывать, когда можно зарабатывать? Я говорю, вот столько. Они говорят, нет, это дорого. Ну, как бы, ну, они мне говорят, это дорого. Я говорю, окей, там, где дороже, вы будете стоять в очереди 3 часа на погрузку, и вы гораздо больше заплатите, ну, за машину, за то, чтобы загрузиться, потому что, ну, как бы там очередь, тра-та-та. У меня тут уже вся рассчитанная модель, стопудово у меня быстро. Толщина металла не соответствует заявленной, все, что у вас такая, будет вот такая, я ездила с микрометром, везде проверяла. Поэтому, если вам нужен нормальный профлист, хорошего качества, быстро, то это ко мне. Если Её нет, слышно идете вообще? нахер. Ну, как бы примерно. Не так? Я говорю, ну, если нет, идите туда. Если вам важно сэкономить на себе, то это туда. Если вам нужно качество, то это ко мне. И это офигенный скрипт. И ты говоришь, у меня смета. Я херню материала не закладываю. Если вам важно просто влезть в какой-то бюджет для того, чтобы сдать объект, чтобы просто там, ну, закрыть глаза и не видеть его никогда, то это не ко мне. Я работаю качественными материалами, у меня офигенные сотрудники, поэтому, ну, как бы со мной вот так. И ты их, ну, как бы отграничишь и говоришь, вот забор. Ну, полезете? Они говорят, полезем. Ну, давай. И даже дверь открою. Ладно, не забор, ступеньки. Ну, как бы да, ну такой. Дверь открою. Жень, мы разбираем бизнесы в галерее до 10 часов. Если хочешь, приезжай в Ты чашку понял, кофе. как бы разницу? Подход. Встреча бесплатная. Все, ну как бы, и больше ничего не надо. Платную только сырную. И с определенной конверсией у тебя будут У отлетать те меня клиенты, которые ценность, тебе не я нужны. объясняла, в чем моя ценность. Ну, они не нужны тебе, те вот эти копеечные, у которых потом еще 10 раз переделать придется, короче. Вот те, которые вот надо супер дешевые. И они все равно довольны не останутся, приблизительно. Они все равно будет ног какой-то. Да, кстати, история с дешевыми клиентами или жадными клиентами, они выжмут у вас все, соки, жизнь, душу, отношения, счастье, и еще всю воду, которая у вас есть, вы пропотеете, пока будете, и они никогда не будут довольны. Клиенты, которые платят высокие чеки, они счастливы, потому что спокойно радостны. Поэтому никогда не думать за клиентов. Никогда не думать за клиентов, за окружающих людей, за сотрудников. Я написала про это. Вот, спасать. И еще, если тебе трудно продавать, запомни одну фразу. Ты больше с этого момента ничего не продаешь. Классно? Ты помогаешь им купить. Это и есть твое служение. Ты им продаешь, как ты помогаешь их жизнь сделать лучше через качественные услуги, качественный сервис. И это уже качественное служение время. реально. Это уже реальное служение. Делать свою работу хорошо, вовремя. Так, чтобы тебя рекомендовали. И так, чтобы твои сотрудники делали хорошо и вовремя. Но только для тех, кому это реально надо, кто готов, готов вкладываться в себя в первую очередь. Потому что, ну, ремонт это вкладывание в себя. Ты помогаешь им правильно вложить в себя деньги. Ты больше Так, ничего не дальше. продаешь. Она должна говорить просто. Дадите мне 3-минутную паузу на быть, делать, иметь. У меня просто физически есть доказательства. Ну просто, ну, может быть, У зайдет. нас осталось 1,5 часа. Мы ладно. просто не успеем. Давайте. Быть, делать, иметь. Я сегодня рассказывала у себя в прямом эфире в Инстаграме про быть, делать, иметь. Окей. Да.
И на Ларе сегодня рассказывала. Сначала состояние, потом мы действуем из этого состояния, потом мы это получаем. Ну, если коротко. Коротко, да? Да, да, коротко, да. Здорово. К ней можно прийти на консультацию, или вот мы будем продавать группу с ней в Можно тоже обучении программу? соли. Хер его знает. Елена.Коровина. Давай я. Да. Дальше кто следующий? Давайте я. Кто следующий? Давайте я. Давайте, Аркадий, погнали. А, Если мы не успеем, есть предложение перебраться потом куда-то, что надо 10 просто. Самый замотивированный Порядок останутся. напомните. Имя, .а, .б, .а. Что хочешь? Зачем пришел? От кого узнал? Зачем пришел? Понятно. Узнал из чата БМ имя Аркадий. .а. Сколько сейчас? Сколько было Сейчас максимум в 0. жизни? Сколько хочешь? Максимум в жизни 700. Хочешь? Хочу на какой период времени? Я подписалась, она у тебя смотри. Я не Елена ограничиваю. Спасибо. Хочу компанию с оборотом 200 миллионов долларов в год. Когда? 3-5 лет. 3 года. 3 или 5? 3. Российская, зарубежная. Иностранная компания. Международная, в смысле. Россия и Китай. Что делать будет? Торговать. Перевозить грузы. Окей. Зачем пришел? Зачем пришел? По имени. Есть портал. Появилась возможность сходить, послушать, узнать что-то новое о себе. Это вот все послушал, узнал. Уже два важных момента. Окей. Не люблю воды. Я понял. Есть затыки. Просто есть затыки. Например, желание понравится. Что хочешь? Так, что хочешь? Хочу убрать эти затыки. Что они дадут, когда ты уберешь? Я буду четко действовать, идти вперед. Я буду четко действовать, идти вперед. Окей. А сейчас какой этап создания новой компании? Самое начало, несколько дней назад, понял, чем хочу заниматься. Хорошо. Что для тебя будет результатом встречи? Как ты пощупаешь сегодня результат? От чего ты получишь удовлетворенность? Результатом встречи будет то, что я почувствую себя я улыбаться начну. Что с улыбкой? Где потерял? Да. С улыбкой месяца 2-3, наверное. Как потерял. Я улыбаюсь. А что произошло 2-3 месяца назад? Решил полностью и закончил полностью, как мне кажется, жизнь, которая была до того момента, как решил, и нырнул в новое. Был разрыв отношений какой-то? Да. С женщиной? Да. 2-3 месяца 20 лет. назад? 20 Ну не лет 2-3 месяца назад, это было 2 года, просто в сентябре я окончательно закончил. В этот же момент я расстался. 2 года. 2 года. 2 года. 2 года дети были? Да, они есть. Ну, в смысле, в браке. Психика у нас устроена следующим образом. 2 года нужно психике. Развод с детьми и смерть близкого родственника приравнивается к одинаковым 2 года. То есть надо вообще на 2 года от себя отстать. 2 года То есть- прошло. Нет, вот вы в сентябре окончательно для себя поняли. В сентябре стала эта точка. И вы мне эту дату называете. И получается, что 2 года, вот это здоровой, хорошей психике нужно 2 года.
То есть то, что было туда-туда, это были еще, если вы думали о ней, злились на нее, Да. обижались на нее, Было. был у вас секс, были свидания, что-то еще, это были отношения травматичные, деструктивные, созависимые, но отношения. И закончились они в сентябре. И вот сейчас с сентября, грубо говоря, октября пошел отчет, 2 года. То есть сейчас от себя брать высот и думать, и почему я там насиловать. Нужно отдых, релакс, полгода ближайший самый сложный. Но дело в том, что все вот эти 2 года, что у нас вот это вот был у нас совместный бизнес, у меня еще отношения, да, появились с человеком, которого я люблю, да. Они тоже закончились. Они закончились в сентябре, я их сейчас вернул. Зачем? Зачем? Я ее люблю. Кто ему поверил? Лес рук. К сожалению, когда происходит расход, завершение отношений, и мужчина или женщина, неважно, влюбляется, влюбленность – это попытка психики черпнуть ресурс. Влюбленность – это ресурс, тупо ресурс. Мы эмоционируем, мы в стрессе, у нас падает бизнес, у нас рушатся отношения. Мы пошли и влюбились в кого-нибудь. И у нас ресурс, психика просто типа аварийная сигнализация, да, до кого-нибудь присосаться кому-нибудь, да, построить отношения. И в этот момент эти отношения построены на иллюзиях. Если вы влюбились в период вот этих 2-летних бдений или в период расставания, ну, то есть надо понимать, что можно ли с этими отношениями что-то сделать? Да, можно. Можно ли их восстановить? Да, можно. Какие отношения? Ну вот, которые сейчас новые, которые Сейчас девушка вывернула. то, что мне их интересно, можно, да. но надо понимать себе честно, что это сейчас не про любовь, а просто про спасательный круг. Ваше тело никак не включилось на историю про любовь. Я спросила, вы ее любите? Смотрите, сейчас мое тело мало во что включится в любую историю. Нет, нет. В любую Есть историю. 10 лет практики. Первый ли это случай в моей жизни? Нет. И даже не 100. Ну, то есть тело, оно как ребенок, оно не умеет брать. То, что неважно, сколько на дне вы спать вы хотите, не спать вы хотите. Есть ваше, есть не ваше. И ваше тело, как наше подсознание, как 5-летний малыш. И наше тело включается в этого 5-летнего малыша. И наши цели должны быть написаны на языке 5-летнего ребенка. Сейчас я просто думаю, стоит ли это говорить или не стоит это говорить, взвешиваю за и против. Ну, с камерой надо подумать. Нет, там камеру, господи, у вас никто, никого не видит. да, никого не видно, только меня. То есть кто такой, да, откуда, чего, непонятно. Вот. А вопрос того, чтобы взвесить для себя, зачем для меня эти отношения, что они мне дают и чего я от них хочу. Когда человек находится в стрессе и влюбляется, это отношение изначально аварийный якорь. А вот сегодня у меня... Я не находился в стрессе, когда влюбился. А вот расстался с ней в стрессе. И стресс это у меня стал валиться, дальше я в него стал проваливаться. Такое ощущение, что я сам себя, не ощущение, а я понимаю, я сам себя выталкивал из всевозможных зон комфорта. Мои прошлые отношения 20-летние были, да, с внешней стороны это зона комфорта. Это прям, кайф. Прям деньги капают, я там собой занялся, да, я весил 120, сейчас 85 и так далее, да, я знаю. Но вечерами застрелиться хотелось, я домой не хотел идти. Я прекрасно знаю и говорила об этом, да, понимаю. Сейчас хочется домой? А я сейчас живу с 28 декабря, уже это пока не мой дом. Снимаете или у нее? Я переехал в другой город, А, в Новосибирск. Новосибирск. А девушка где? Девушка сейчас в Китае. В Китае. Да. Я летаю туда каждые 15 дней. Круто. Ну, потому что я обещал. И это обещание делает ли счастливым Кого? вас? Меня, да. Ее. Да. А почему не вместе жить? Потому
Потому что я вот сюда в смысле. Чтобы вместе жить в Китае, нужно решить мои проблемы сейчас в бизнесе, то, что у меня сейчас ноль. Я пошел для этого на БМ. Сейчас Да. цех проходит. Сейчас цех проходит, соответственно. Интересно, почему, как мне кажется, бизнесы прекращались. Вот этот прекратился бизнес. Потому что партнерство было с женой, а еще почему? Партнерство с женой, а потому что мне потом стало казаться, что я не работаю. Я ничего не делаю. Еще ваши отношения сейчас держатся на перелетах, на смене обстановки, на новых эмоциях. Возможно. Это психика, это психика. Ну, то есть тут невозможно, тут просто есть законы нашей картины мира, любого человека, законы мозга. Мозг устроен у всех одинаково. Так, хорошо. Что хотите от меня сегодня? Улыбки. Да. Что вам дает улыбка? Куда вы ее дели, что вам ее дает? Что раньше давало какой-то рычаг? Улыбку дает то, что, когда я вижу, куда двигаться. На самом деле. Это кайф. Я иду, смотрю на дорогу, вижу. Не в этом плане. Вот конкретно, да, вот у меня позавчера появилась идея, как строить бизнес. У меня появилась энергия. То есть до этого у меня не было энергии вообще. Чем она занимается? Она танцует. Танцует. Профессионально, да? Русская? Почему именно бизнес с Китаем? Почему нет? Я искал много ниш. Ну, Это как вопросы, как это. Что за херня? Вы со мной заигрываете сейчас через вопросы? Ну, в смысле, не в смысле заигрываете, а в смысле того, что что за это? потому что это самое разумное. Я торговал камнями. Да мне не важно ваше Я их прошлое. покупал в Китае. Мне важно, что для вас... Сейчас моя тема тоже связана с Китаем. Да я нашел, чем буду торговать. Соответственно, я это закупаюсь там же. Миша полюбили по залету? Китай. Любви. Хорошо. Что хотите? Самый кайфовый вопрос. Я ж не могу ничего сделать. Я понимаю, в чем проблема, я Знаю. понимаю, в чем, как ее решить. Но если вы не дадите мне направление, как бы нам троим, да, вот Оля, может, что-нибудь скажет, я жду уже. Ты говоришь, мне классно, когда я вижу, куда идти. Мы тебе говорим, а куда хочешь идти? Ну, вот этот Ты вопрос и говоришь, есть. нет, смотри, Не спасай. ты Подожди, не спасай. Подожди, сейчас он утонет, жизнь захочет, выплывет, не заходит. У него, знаешь, это 3 минуты под водой, пока не это. Пока не Знаете, знаю, как как не монахи, да, когда своих учеников. Просто сейчас была улыбка. Мозг сейчас взорвется. Вы в самом начале сказали, вам хочется быть хорошим, произвести впечатление. Сейчас страшно говорить про что-то свое, ну вот доставать из этого. Я много же про свое. Ну, бывает страшно говорить про свое.
бывает страшно. Не сейчас. И вообще страшно, ну, ошибаться. Ну, типа, с Китаем, это сейчас так можно, это сейчас так можно, все так делают, на-на-на, мухрю. И хер с ними, если не получится через месяц. Ошибаться. И даже если через 2 месяца Точно. не получится. И даже через Страшно полгода не ошибаться. получится. И я ни хера не буду делать, и буду лишь здоровый, взрослый, 85-килограммовый мужик лежит в депрессии, сука. Что за хуйня? Страшно ошибаться. Надо оторвать жопу и делать. Даже если вы ошиблись с этой женщиной, даже если вы ошибетесь с этим бизнесом, даже если вы ошиблись, что пришли к Лене Коровиной. И хер вы с ним. А вы сейчас как хороший мальчик себя ведете. И думаете, и тянете паузу театральную, и все вас ждут. Вместо того, чтобы выгрузить все, что есть в башке, и просто вот так выгрузить. Ну вы озвучили же затык. Да, и что делать? Типа, я обрету счастье, когда я буду видеть цель хуйня. Вы цель всегда видите. И вы ее озвучили сегодня 2 как минимум. Остальное хуйня. Да, согласен. Простите меня за мат. Все нормально, все отлично. Ну, просто надо было прошлюбить. Но вы вытянули прям этот момент с боязнью ошибки. Реально Вы очень много думаете. часто не... Все получается, когда я не думаю, а делаю. Такие моменты бывают у меня в жизни. Аминь. Не, ну реально. Ну это прям я делаю и делаю. Огонь. Это прям рецепт. Как эту хрень, вот просто, как на эту хрень не терять там У месяц меня жизни? мужчины, мои клиенты пишут приседать. Это Когда не- женская тема, когда не Не-не-не. знаешь, что делать, приседай. Не-не-не, стоп, это мужчины, мои клиенты пишут. Ага. А что они говорят? Почему приседать? Потому что дело в том, что когда человек, у него завязает, ну, наше тело всегда знает ответ, и наша мысль всегда есть, она основная. Как ее найти? Когда мне клиент задает мне вопрос: Лена, что делать? 3 варианта. Я говорю, иди приседай. Тело ленивое, да вообще, да. Срачки, да. И если вы начинаете на 30-м приседании, мне всегда дают ответ. Да я сегодня приседал, ноги свело. 3 месяца не тренировался. Это сейчас про что? Да, я даже думаю, это как имеет отношение к делу. Не знаю. Я хороший мальчик, я такой славный, посмотри на меня, я уже делал твой меня рецепт, прорепетировано он у меня не нет. сработает, да. Сейчас я заломаю еще одну комедию, возьму еще одну театральную паузу. Это коровье. Ну я-то кайфую. Вот улыбка. Он пришел с улыбкой, он Ты улыбается. кайфуешь, но время-то уйдет. Задача. Время идет. Вопрос в том, что тело ленивое, во время приседаний ты найдешь ответ. Во время действий начни делать любое дело. Прибирать квартиру, приседать, бегать, подниматься пешком по лестнице, отжиматься. Пойди на тренировку. Оторви жопу, пойди на пробежку или просто на прогулку. Решение придет в процессе. Если ты тратишь время на аналитику, ты разрушаешь сам себя, свое пространство, свой бизнес и свои мысли. Ребят, я очень достаточно примитивна в плане решения. Вы эти все инструменты знаете, надо делать. Если вы не делаете, ничего не работает. Если вы делаете, то все работает. Знаю. Уже несколько дней я начал делать. Я встречаюсь с кучей, с большим количеством Аминь. народа. Я выдергиваю на встречи тех людей, которых вроде как никто кроме меня не выдергивает. А это опять про классного парня и похвалу. Хватит Ну его так а хвалить. что? А Хватит что его не так-то? Ну вот что не так? Ты мне скажи. Не хочу вот сейчас, вернее, хочу понять, что не так. То есть, ну реально, ты делаешь, ну то есть начинай делать. Я говорю, блин, я начал делать, я чувствую. 3 дня. 3 дня. Охуенно. Охуенно. А до этого просто Стоп. вздыхал. Ну, хотя бы еще какое-то время продолжи концепцию. С действиями. Со спортом. Ты только сегодня приседал 1 день. Хотя бы неделю поприседай. Только приседаю. С вопросом.
Причем в физику можно закладывать любой вопрос. В физическую тренировку можно закладывать, вам придет ответ. У него много единичек, да? Я не знаю. Ну посмотри. Посмотреть, я что-то тоже Он нумеролог еще тайный, поэтому она это мне даже интересно. Что за единичка? Вопрос. Скажи дату рождения. 1/11. 1975. 01. 11. 1975. 4. Я сегодня видела человека с 6 двойками. С 6 Ну, двойками. Он уже в нашей команде. 4. Пока только в команде Аяза. 4. 4 единицы. А с восьмерками что? Ничего. Понятно. Тебе нужен... На сцене когда-нибудь выступал? Он театральный, понимаешь, у него театральный... У него Короче, предназначение смотри. такое, понимаешь? Это вы можете отдельно пообщаться, да. Короче, что тебе нужно? Тебе нужен человек, у которого, знаешь, везет во всем. Тебе нужен просто в окружении рядом. Встречаться с ним, общаться. Вот она и я. Да? Можно просто... По очереди. Да, можно просто общаться, да, просто быть рядом. Она мне просто вчера нам это рассказывала, я до этого не знала. Есть люди, у которых нет везения. Мне фартит всегда и везде, то есть во всем, в людях, вот и мне так же. И этот человек будет делиться с тобой вот этим благословением, да, рожденный в рубашке, так называемые люди. Он будет вот этим благословением, благостью делиться с тобой и транслировать это на тебя. Потому что я вижу, что ты много во что, какими вещами занимался, веришь во что. Поэтому тебе просто, у тебя этого нет, тебе это надо нарабатывать. Благостью мыслей, благостью тела, благостью помыслов и так далее. Ты понимаешь, о чем я говорю? Ну, на одном языке, отлично. И твоя задача, она очень простая, начать делать. У тебя много мыслей, много пустых мыслей, тебе не надо их все реализовывать, тебе нужно сокращать до одной мысли, до мысли, действия, мысли. А сколько у него? 3, кажется. Охеренно, умный, еще и деятельный, до хера энергии. Нужно просто, чтобы кто-то был рядом, как это, подпитка восьмерки. Вот. Восьмерка это был, ну, такие люди с удачей. Сейчас скажу. Если ты ложишься, то эта энергия убивает тебя. Точно. Если ты не вышел из дома в течение суток, ты, считай, прибил себя сам. Не кто-то тебя. И здесь даже вообще не важно другого человека, не другого. Значит, вышли на пробежку, в магазин, ту жопу поднял и понес. Это твоя ответственность. Силы воли у тебя до хрена. Силы воли у тебя больше, чем у меня. Рецепт вот такой. Берешь так заматываешь ну, чем-нибудь, что-нибудь, и вот так вытаскиваешь себя. В любой непонятной ситуации. Любое Пройдешь действие. пару километров и станешь адекватным. Ну, я дома просто находиться не могу на самом А деле. тебе не надо там находиться? То есть я остаюсь дома на 2-3 Так, часа. стоп, ты услышал рецепт? Да. Да. Мы все остальное мы можем уже Окей. отдельно где-то, да, ну, не тратить время всех. Что тебе делать? Резюме. Рецепт по бизнесу можно тоже скажу? Давай. Вот Подожди. 4 единиц. Пусть он сначала доперет какие-то вещи. А то прикинь, ты его нагрузишь. 4 единицы. Просто. Ладно, я говори. Я просто Я знаю поняла, конкретно говори. про 4 единицы. Я говорю. У Мы меня вчера 4 У меня разбирали. конкретная боль, да? У меня личная боль. А. 4 единицы. Очень-очень много мыслей в голове. То есть есть Очень. идея это, есть идея это, есть идея это, есть идея это. Записываешь все идеи на бумагу. Сегодня записываешь, садишься и выписываешь себе 50 вот своих идей. Обычно, вот у меня тоже 4 единицы, обычно их 250. Прям все выписываешь. Дальше следующее. Откладываешь, спишь. Утром просыпаешься, вычеркиваешь 150. Откладываешь. Вот это делаешь Идешь 3 на дня. тренировку. Идешь на тренировку, обязательно добавь спорт. Любой. Вот правильно девчонки говорят, просто когда чувствуешь, апатия начинается, встаешь и просто идешь. Просто на улицу выходишь и идешь. А на третий день у тебя остается идей значительно меньше. Вот из этих идей ты реализуешь то, что требует меньшего количества денег и можно сделать быстро. И желательно с кем-нибудь. Ну, то есть вот кто может это быстро-быстро запустить, чтобы не сидеть и самому в этом не разбираться. Ты во всем пытаешься разбираться сам. У него двое больше. А я не про энергию сейчас говорю, я Всё, про то, окей, что он стало. начинает копаться во всех все нужно понимать все. Если это таргет полезем, если это CRM полезем, да, то есть мы сейчас на БМ пошли, мы сейчас будем разбираться во всем, Бесит да? эта тема. Бесит эта тема. Я понимаю, что я Ищем должен... исполнителя дешевого, быстрого, желательно за бартер. Запускаем туда, реализуем, пробуем, за мало
малое количество денег, желательно вот я тебе это, ты мне это. Запустили, попробовали, не работает, отвалили. Запустили, поработали, не работает, отвалило. Запустили это, вот это работает точно. Одна из вот этих твоих там 5 идей будет работать. То есть обычно на третий день их 5 остается. Вот 5 можно дешевыми способами запустить. Так это работает с 4 единицами. Огонь. Я прям кайфую. К ней можно попасть в группу на разборы. Только VIP. Ну да. Мне тоже за конкретику. А с восьмерками-то что делать? С восьмерками просто Дружить. общаться. В кино ходить. Вот, девчонки, вы правда реально будете цифрами людей, которых не надо этим цифрам. Просто мы как бы говорите, а то вот одни единицы, восьмерки, чего Меня зашло, понимаешь, зашло. Вот прям зашло. Отлично. Потому что это очень точно. Ты Я даже себя просто грузил уже не идеями, понимаешь, я несколько, вот дня 3 назад просто на Делай, разборе- что будешь. Да херачить буду, ё-моё, что? Все, я уже двигаю вперед. Осталось Третье. третье что? Что делать будешь? Ребят, я просто не люблю вот эти вот «я все понял». Человек вышел, и наша психика И имеет вернулась свойство назад. вытеснять задачи и думать, что я самый умный, особенно с единицами. Она ко мне просто ходит на группу и раз единицы такие. То есть и наша психика вытесняет то, что нам сложно идти в развитие. Как ты сказал, ты в зоне комфорта прожил 20 лет, а я тут, Лена Коровина, за 20 минут я пытаюсь вытряхнуть тебя из твоей данной зоны комфорта. Поэтому что делать будешь? сегодня? Какие рецепты ты для себя Стоп, понял? не спасайте его. Он сейчас приседать за Саней. Я-то присяду, да. Нет, он. У тебя это все окей. Ну, во-первых, пойду домой пешком. Во-первых. Во-вторых, кроме того, что я выбрал, я еще запишу. Хотя идеи у меня уже, наверное, запишу. Все-таки, чтобы не бродили в голове. Смотрите, как сложно. Полчаса на него инвестировали время, как сложно. А вы что все сидите? Вы записываете вообще идеи от разборов других людей? Ладно. Кому ценно то, что происходит сейчас? То есть она тебя пристыдила сразу за то, что ты 30 минут занял. Я тебя сразу, реабилитировала. У Нормально. нас хороший, плохой полицейский. Мы иногда местами меняемся. Да. Это вообще белый ангел. Не, просто в каждом разборе можно подчеркнуть что-то свое. Да. Можно увидеть себя. Пойдешь пешком. Ты Возьми думаешь? сейчас выпиши, вот смотри, у тебя Ты опять 4 зависаешь. единицы. Я Пиши опять вот сейчас, зависаю. у тебя есть блокнот. Вы же Сейчас девушка прям предложила, пиши, да, что делать надо. конкретные варианты, да. вот. Прям сейчас. 1, 2, 3, 4, 5, что сделаешь сегодня. 1, 2, 3, 4, 5, что сделаешь завтра. В идеале отчет каждый день. Пишешь сам себе. У нас на курсе сейчас отчет есть. Ой, я тоже буду заниматься проверкой. Я буду свой отчет к действию. То есть что сделать нужно, результат, что двигает к цели. Прям лапки То есть потирает. есть цель. Посмотрите, как ей хорошо уже. Я буду просто свою прорабатывать. Я поняла. Я сама цели. Для меня это тоже тяжело. Писать каждый день отчеты, цели, вот это все делать. То есть я сама это прорабатываю, иду в это. Короче, пойдешь к Коле на группу и вместе там. Пришли ко мне на группу. Что за группа? Вот она потом расскажет. Маша расскажет. Можно Маша расскажет? Да, Маша, я ей говорю, да. У нас Маша. Да, блин, вот у нас Оля есть кейс. И проще, наверное, Оля сказать. Свой кейс. Участие в этой группе. Чё? Чем мне. Давай лучше все разберем, а Стоп, потом... стоп, стоп. Чего? В моем плане каждый день в кайф, знаешь, встречаться с людьми. Вот встречаться и пиздеть. Как ты это можешь Потому что ты это умеешь, это хорошо идет. своей А теме некомфортно делать. кайфовать, и это будет себе выше. А какой был вопрос? Что он, Что типа ему в этом сложно делать? плане Что ему будет делать в кайф каждый день, в движении в своем? двигаться, Ну, в кайф двигаться, разговаривать, чтобы встречаться с вот, людьми, чтобы я картинки обожаю. Так, Быть в стоп. центре внимания, Правило я одного обожаю. микрофона. Вот так.
Он кайфа не чувствует. Он человек, который в травме. Он сейчас Подожди. сказал, что-то нашел для себя. Ну нет, я общаться реально и хочется хочу сейчас. этот кайф тоже начать чувствовать, потому что у меня вот Ты этот хватит, блядь, требовать от себя дохуя этих. Да. Не надо от себя требовать, что ты и это, и это, и это. Что ты это? Это нервы. Нет, Нет, он это не сматерился, нервы. он сматерился. Не-не-не, это техника. Да, это техника. Я тоже такую технику Не долго сматеришь, носила. просто начинаю себя Негативить. задрачивать. Ну, то есть я говорю, что я молодец, перевешиваю себя. В идеале я должен... был 21 не день на одной руке. 21 день я тоже делал. Выписал? Знаешь, еще что-то вот я чувствую. Сказать? Да ты говори. Подожди. Ему вот дай ему чуть-чуть времени. Мы получим от него результат. И пожалуйста. У многих единиц проблема, когда много ума. Да, спасибо большое. Когда очень много ума, проблема разбить на простые действия, на элементарные действия. Когда очень много ума, сложность в том, чтобы разделить разделить эту идею и декомпозировать ее, говоря языком бизнеса. И это проблема. И для него это сейчас он прям рожает, сидит. У него прям такой тремор идет в руках, у него сложно. И все, что мы сейчас пытаемся с ним заговорить, это мы его вытаскиваем из этого, мы его спасаем, отвлекаем от этого. Кто такой? Когда много единиц, дело в том, что это люди, которые очень много в уме и ничего не делают. У меня вот они вчера ржали, я им вчера написала бизнес-план на 2 месяца на листочке, ручкой, с единичками, циферками, на 2,5 миллиона показала, сказала элементарно, да, элементарно. Не на 20 дней, на 2,5 миллиона. Элементарно. Но я упрощаю до того, что нельзя не сделать. У нее просто сильно мало единичек. У нее все вообще дважды 20. Я тупее, чем он в 4 раза. Я реально тупее, чем он в 4 раза. Я поняла, она мне сказала, как нумеролог, что... Она говорит, Лена, ты одна думать не можешь. Я говорю, точно. Я одна думать не могу, я могу думать с кем-то. Но это моя функция. Но я очень большое количество информации обрабатываю, Ты структурирую, подводишь, а они выдаю. думают за тебя. Ну, да, это моя специфика. Да? Нет, Вот, нормальная ну, рабочая да. схема. Это моя специфика. Кто следующий? Давай, мочи. Мне правда страшно. Да. Что такое? Она у меня в ВИПе, с ней легко, любящая и хорошо. Но пиздить ее по бизнесу рано. Я просто... Ну, рассказывай. Начнем. Разберемся сейчас. Что там? Мне тут вчера сказали о том, что у меня перебои, и надо что-то с этим делать. И вот мне откуда-то что когда Аркадию сказали, Все, пиши. то, что надо делать, и все будет окей. И вчера, когда мы поговорили, я начала действовать. То есть, ну, там, что-то дома, что-то не дома, там, что-то по работе, не по работе. И сегодня, ну, до конца нету такого вот, что я хочу от этого, я даже не знаю, я не в бизнесе, наверное, самозанятость для меня, и мне кажется, я вот хотела бы реализоваться. А ты всегда так тихо разговариваешь, но ты сейчас волнуешься? Ну, подумай о других. Не переживай. Не думай только о себе. Я как всем говорю. Ну, то есть, пока у нас, мы засунули, в свою задницу, да, как бы там не очень. А если подумать о других, то, в принципе, все проще. Тебя не слышно. Так, что-то не дали, я уже сказала. Все хорошо. Все хорошо. Положи ей руку между лопаток, пожалуйста. И дыши. Ничего, все нормально. Лапку даже ношу. Короче, Что за бизнес? Чем? Что слез? А я тоже так люблю. Я люблю тоже так. Хочешь, помогу? давай. Давай, жгем. Уже 3 раза пока здесь сижу.
глубокий. Не надо сейчас себя анализировать. Да. Так бывает. Вот что делать с этими энергией и куда вот, как с этим всем работать, чтобы... Это двое, да? Давай я расскажу. Вот есть нормальный человек. Для того, чтобы жить, вот просто нормальному человеку, приблизительно как вот он. Вот две двойки это уже предостаточно. Человек с двумя двойками может утром развести детей по садикам, целый день работать, не знаю, на заводе даже может работать. И вечером еще делать дела до 11, в 11 лечь спать и в принципе не устать. И у него всего две. Ты сейчас меня слышишь или лучше мне помолчать? Нет, слышу. Вот две, Денег, пожалуйста. две двойки, и уже как бы все. Нет? Человек Или нет? работоспособный, Не все умею. нормально, две. Да. Но у тебя в силу определенных обстоятельств, вот ты так родилась, звезды так стояли в таком кругу, и они прям вот 5 ей дадим. Отпустила? И человек, получается, ну, у тебя вот батарейка жизненного какого-то ресурса. Размер одинаковый, а емкость больше. И у тебя в 2,5 раза емкость больше, чем надо человеку для жизни. И в этой ситуации тебя постоянно колбасит. Ну, то есть, я ничего не делаю. Нет, смотри, тебя колбасит вечно. Аркадия тоже Как как только касается. ты проснулась, то есть человек, некоторые проснулись, там им надо что-то, а у тебя сразу, вот прикинь, вот дано, хоп, ты такая проснулась, и ты вот такой робот, который может в 2,5 раза больше, чем обычный человек, который все может. И тебя от этого колбасит, тебя трясет, тебя прям подкидывает. И в этот момент, если ты, ну, зная свою специфику, скинешь лишнее топливо, как у ракеты, ракета, у нее огромное количество топлива, да, вот она вот мощная, но если она не скинула, она не вылетит у нас, ну, как бы она не взлетит просто. Без зарядки просыпаться нельзя. Без скидывания энергии физики, ну, просто нельзя. То есть все, ты не скинула, ну, лишний балласт. У меня 4 двойки, видишь, какой батарейки? Да, да, и как бы мы с тобой одной крови. Она знает, о чем говоришь. Да, и получается, что ты не в адеквате, пока у тебя хотя бы не 3, не 2. И вот тебе 2-3 надо скинуть, прикинь, сколько тебе надо пахать. То есть на тебе можно, ну, плуг тебе запречь сзади, и ты, в принципе, пропашешь. В космос. Да, можно в космос. И это не значит, что ты должна теперь физически много трудиться. Это значит, что твоя деятельность вообще не должна быть связана с сидением за компьютером, например. Ну, тебя сразу придавят. Я сейчас очень сильно этого сторонюсь. Да. Я, может быть, не работаю с клиентами, потому что до конца. Ты берешь телефон, Я берешь просто- наушники и пиздуешь гулять. Лучше 3 часа У тебя пешком. постоянно либо какая-то смена декораций, либо физический труд, либо спорт, либо переезды, либо полеты. Ну, то есть что-то такое, ты должна постоянно быть в движении, ты должна постоянно терять энергию. Как только ты села, легла посмотреть телевизор, ну, что-то такое, что тебя там в горизонтальное положение положило, твоя энергия, вот эта бешеная, прикинь, вот она, то есть там вот просто вот такой взрыв внутри. Как только у нее нет выхода, она превращается как в свинец. У тебя тоже, он выключился, да? У Аркадия тоже да. свинец. Вот этот свинец, он тебя так хоп, и он тебя придавливает к дивану с такой силой, что тебе кажется, что ты не можешь встать. А по факту ты можешь, потому что сила воли вот этих людей огромная. И как только тебя придавило, ты такая, так, что произошло? 2 двойки легли. Ну как бы, надо их что сделать? Рецепт примерно такой же. Мне кажется, она делала перед зеркалом это много раз. Это прямо тренированный Да. Прям, не знаю, где бы ты ни лежала, где бы ты ни стояла, делаешь так. И говоришь, сейчас просто надо что-то сделать. Не важно что, просто надо физику врубить. Врубила физику, как только к 2 двойкам ты становишься адекватным. Ты становишься человеком, который нормально может действовать. Не вот так вот, как я сейчас, вот так, вот это, все, вот так тебя, понимаешь? А в адеквате. И это не значит, что мы плохие. Это значит, что половина здесь сидящих за столом нам завидуют. И капец как хотят сесть с нами рядом. Потому что нам столько для жизни не надо. Это дано для других людей. Для того, чтобы мы рядом, чтобы они к нам